Вкусного всем! Сегодня будем готовить сефардскую кухню, а не просто еврейскую. Если вы не в курсе, среди евреев до восстановления Израиля существовало две больших субэтнических группы. Сефарды, представляющие выходцев из стран арабского мира и Испании, и Ашкенази, выходцы из семей других европейских стран, в основном Германии, Италии и Восточной Европы. Мы уже давали рецепт вкуснейшего блюда Ашкенази для субботы или шаббата гефильте фиш. А сегодня представим тоже рыбное блюдо и тоже для праздника – храйме. А вы оцените разницу. К слову, храйме готовится попроще, чем гефильте фиш, но и продуктов потребует южных, ярких и спелых. Список всего в описании к видео и в конце видео рецепта. Я приготовлю из морского окуня. И как правило готовят это колоритное рыбное блюдо тоже из кошерной рыбы. То есть главное из рыбы с чешуей и плавника. Чаще всего это различные окуня. Не только морские, но и речные. Карп или сазан из речных. Из морских рыб огромный выбор. И тунец, и лосось, и камбала, и сардина, и сельдь, и треска. Хотя предпочтение отдается рыбе с белым мясом. Грамм 700-800. Нарезали филе на кусочки довольно большие и достаточно. Далее подготовим продукты для маринования филе. Натрем имбирь, небольшой кусочек. Маринование рыбы не обязательный этап для приготовления хреймы. В каждой сефардской семье, говорят, его готовили по-своему. Я пытаюсь лишь ждать основные моменты, иногда совершенно не обязательно. В пюре из имбиря добавим по чайной ложке паприки копченой и обычной и миллилитров 100 оливкового масла. Конечно, можно заменить на любое растительное без резкого вкуса, но оливковое предпочтительно этим маринадом зальем рыбу, обмазав тщательно каждый кусочек и отставим в сторонку, а лучше в холодильник минут на 30, можно на час. А пока маринуется рыба, подготовим остальные ингредиенты. Это прежде всего перец, его нарежем небольшими кубиками. Перец самый свежий и самый яркий и самый спелый. Это главное качество для продуктов при приготовлении храйме. Как и помидоры. Вот самые красивые и сладкие на ваш вкус. Штуки три крупных. И с них будем удалять кожицу, начав с удаления плодоножки. Тоже не обязательный процесс, но сефарды считали себя элитой еврейского народа. Жили побогаче, чем ашкенази, поэтому чаще всего и еду могли позволить себе изысканную. Счищать кожицу несложно. Сделали надрезы накрест и удалив плодоножки, зальем помидоры кипятком. Отставим в сторонку на пару-тройку минут, но не дольше. Помидоры не должны свариться. Поэтому сразу через максимум 3 минуты сливаем воду. Промываем холодной водой, обязательно очень холодной кожица сходит сама после этого купания. Так что снимание кожицы с помидор это страшнее кажется, чем есть на самом деле. Очищенные помидоры нарежем мелкими кубиками. Это были обязательные овощи. Очень обязательно в хрейме добавить нарезанные стебли сельдерея, штук 5. Нарезаем достаточно большими полосками хотя можете и кубиками. Вам кажется, что овощей более чем достаточно, а вот и нет. Еще нарежем лук, обычный репчатый или фиолетовый испанский, штуки 2-3 крупных средних луковиц. Нарезаем полукольцами, не очень мелкими, лук сохранить форму в соусе. И готовим смесь специй, перетирая в ступке. Чайная ложка зиры, чайная ложка куркумы пару зерен душистого перца пару зерен белого кардамона одну чайную ложку кориандра где-то около столовой ложки соли и пол чайной ложки черного молотого перца все это перетрем Конечно, специи можно было и молотые добавить, но перетирая зерна, вы получаете ни с чем не сравнимый аромат. И если вы уже заподозрили, то не ошиблись. Храйме – блюдо магрибской кухни. Именно эти арабы долгое время удерживали под собой Испанию, родину сефардов. И поэтому, к примеру, для Туниса и Марокко храйма или харима – такое же родное, как для Израиля. А мы перетерли и теперь добавим еще немножечко аромата – чеснок добавим много, около 7 плюс-минус парочку зубчиков. Также добавим с чайную ложку или по вкусу остроперечной пасты и столовую ложку оливкового масла. Я беру пасту венгерскую, она есть в наших магазинах. Можно просто острый перец или харису. Это уже готовая смесь специй на основе острого перца. Зачастую используют харису плюс хаваяджи смесь специй. Это по сути то, что мы создали, перетираем Влияние магриба во всей красе и аромате. Ну и завершающее. Нарубим петрушку, еще можно и кинзу, и можно лимончик половинку нарезать кружочками. Начинаем тепловую обработку. Обжарим лук до светло-золотистого цвета на среднем огне, на оливковом масле. Ложки 2 вообще магрибская кухня от израильской, в этом блюде, говорят, отличается количеством масла. В арабской вариации его очень много. И остротой, опять-таки, арабская вариация гораздо острее. Добавляем сельдерей. Для контраста он крупнее у меня нарезан. Мелко нарезанные помидоры. Еще добавляю столовую ложку с горкой томатной пасты не очень ее люблю, но в данном случае она придаст насыщенный красный цвет. Блюда. Итальянская паста из сушеных помидоров, кстати, тут просто бомба. И да, в макрипском варианте помидоров почти нет. Минут 5 тушим под крышкой. Затем добавляем сладкий перец кусочками, сухое белое вино 100-150 мл, которое можно заменить рыбным бульоном, но добавив с пару ложек лимонного сока. И непосредственно лимон. Кружочками около половинки лимона. Также добавим смесь специй, перетертых в ступки, чеснок и перец и сухие ароматные восточные вкусняшки. И тушим под крышкой на малом огне эту смесь около 10 минут. А пока соус готовится, подготовим рыбу. Обжарим кусочки рыбы, вынув их из маринада. Опять же, это не обязательно, но так будет и красивее, и мясо в соусе не потеряет затем форму. На большом огне быстро, только получили корочку, переворачиваем. И также быстро обжарим с другой стороны. Теперь возвращаемся к соусу. Он покипел 10 минут. Добавим в него остатки маринада и кусочки рыбы. Пластинки, кусочки выложим сверху в соус, а затем притопим их в соусе, полив сверху. Тушим еще минут 10-15. Присолите при необходимости. И добавьте столовую ложку сахара, не меньше. Сладкая еврейская кухня это классика. И вот это вкуснейшее блюдо на вашем столе. Чуть посыпав зеленью и вперед. Это проматерь всех рыб в маринаде, известных вам с советских времен только в десяток раз красивей, в сто раз вкуснее и в тысячу ароматней. И как любую рыбу в маринаде, ее можно есть сразу, но вкуснее она на следующий день, а то и через день, даже холодная. Самый смак есть эту рыбу с холой. Есть такая еврейская сладкая булка, ее разновидности частый гость на наших прилавках выпечки. Классикой также является кускус, рис или пита. Красиво, вкусно, ароматно и просто. Справится новичок, Классика шабата, а в варианте без острого перца – классика для рож Ашана. Приятного аппетита! Шабат шалом! А вам спасибо за то, что смотрите канал. Ждем вас еще в гости. Подписывайтесь и будьте здоровы!